Колектив новаторів із творчим підходом до металургійного мистецтва працює вже 59 років на південному гірничо збагачувальному комбінаті. Саме 18 липня ці працьовиті люди святкують день народження підприємства. Комбінат це трудова родина. Південний ГЗК посідає почесне місце у серці кожного працівника. Мой комбінат – це моя жизнь. Здесь працювала вся моя сім'я, мой папа, мама. Мои родственники, мои дети до настоящего времени работают. Поэтому комбинат ⁇ это наша жизнь. Это наша э, ч, э, школа жизни. Комбинат ⁇ это наша любовь. Я начинал электрослесарем свою трудовую деятельность. И в настоящий момент работаю на хозяйственном участке. Для меня комбинат ⁇ это самое основное. Это вся моя жизнь. Потому что если я дома время провожу в течение 8 часов, то все остальное время я на комбинате. И я думаю, что сколько будет у меня сил, возможностей, я буду стремиться к тому, чтобы постоянно повышать свой трудовой уровень, жизненный уровень уже и расти. Молодое поколение для того, чтобы они с таким же усердием, как мы, люди возрастные, работали на нашем комбинате. Разрешите мне сегодня от себя лично, от имени правления поздравить вас с нашим профессиональным праздником и с нашим днем рождения. Эти праздники мы с вами встречаем очень достойно. Те производственные результаты, которые мы сегодня с вами достигли, они лучше за последние 20 лет. Это все благодаря нашей з вами сплачує роботи, сплачуної роботи нашого коллектива. І справді все починається з колективу. Відзначили особливу згуртованість та любов до підприємства, працівників комбінату і почесні гості, які завітали на день народження південного ГЗК, які говорили про прагнення гірників до постійного розвитку та зростання, впровадження нових технологій у виробництві. Дуже приємно бути сьогодні на В таком празднике, действительно празднике, и профессиональном празднике, и 59 лет, почти 60 лет, будем так говорить, первенства горнообогатительной промышленности, с вас все начиналось. И мне импонирует то, что на сегодняшний день Южный горнообогатительный комбинат занимается новыми технологиями. Выходит на новое качество продукции, выходит на новые объемы производства. Многие завидуют, многие города завидуют тому темпу, который вот идет вот здесь, работы вот такого плодотворного социального партнерства города с комбинатами или комбината с городом. Мы не разделяем это все вместе. И сегодня еще раз я хочу сказать за те прекрасные социальные проекты. И я уверен и знаю, у нас впереди еще много-много проектов, которые будут выполнены и совершены. И наш район будет становиться еще краше вместе с Южно-Горным оботительным комбинатом. Для города Кривого Рога все же главный праздник это металлургов и горняков. Почему? Потому что... Город Кривой Рог по праву считается стальным сердцем Украины. И особенно я хочу сказать спасибо огромное вашему трудовому коллективу, что вы в этой непростой политической и экономической обстановке трудитесь. И самое главное, что ваш коллектив в это непростое трудное время еще и наращивает объемы производства. Надзвичайно зворушливо, коли для людей підприємство стає рідним, коли вони із з особливим трепетом і повагою ставляться до нагород за їхню багатолітню важку працю. Саме такі працівники забезпечать процвітання комбінату.